Джек-отеле мы наблюдаем спокойно за чужими собаками. За чужими собаками другие наблюдают. А нам Ага, Zwischen-Hunde. Spezial musst du sagen. Mega Speziальный. Angenehm, interessant, lustig, весело. Весело, мне весело. Да, mir gefällt, mir gefällt. Нет, für die gefällt. Mir auch gefällt. Mir stört nicht. Ничего не мешает, никто не мешает. Прикольно смотреть за собаками, как они играют. Но тут собаки все обученные. И вроде каждая большая собака должна обязательно пройти школу конкретно. Не дай бог не пройдешь, штрафуют. А? Я Джек тут такие проблемы, правда. Вернули еще на шпиталь время. Alles Große sind keine kleinen. Ja, der sie gelernt in Schule. Ja. Sieht man, dass sie gelernt haben. Все обученные собаки, видно, никто ни на кому не кидается. Gutes Gesicht, so ein Sie gewöhnen sich halt. bisschen komischer, ja. Ja, ein bisschen komisch. Männlich, sie sagt, Ja, vielleicht ist die Verteidigung. ja, das Kiтай. Кого не Китай? Да как бы это Ich bin gerade voll auf Schnurren gefallen. Im Stall. Das sind zwei Pudel. Ja. Ну что ты там видишь? Есть кость? Ну, около нас ходит собака. Мы любители собак, получается. Еще очень любим дальше. Она плавать хочет, а он ее держит. Я люблю, когда меня все команду. Mini-Haar. Покажу себя такая вся. Nein, sie sind nicht